Полегливо зичимо всім нашим глядачам, а сьогодні ще додаємо впевненості, спроможності і аж заможності. Чому цього зичимо? Бо це сьогодні дуже цікаво мені і оригінально, і приємно. Ми будемо говорити про фінансову спроможність, ну тобто заможність і впевненість пенсіонерів. Людей старшого віку, людей не просто старшого віку, а тих, що переїхали до Запоріжжя, що це можливо, чому можна навчитися і цьому навіть вчать. Я зараз вирушаю в студію, де знаходяться дуже цікаві мені люди, які займаються цим навчанням, а власне, які проводять тренінги із старшими людьми. Вітаю вас! І представляю, власне, як тренерок. Цього цікавого проекту про фінансову обізнаність, фінансову спроможність людей старшого віку. Тетяна Романенка тренер проекту танечко із задоволенням наливаю дуже дякую. Запорізьку, На мою думку, найсмачнішу каву. І Наталя Селюкова, і тренерка проекту. Причому не тільки цього, а й ще. Одного дуже важливого там де йшлося про конфлікти і подолання конфліктів, те, що зараз дуже важливо, і те, що важливо не тільки для перемоги і миру, а й для фінансової спроможності і впевненості. Ну і Наталя ще координатор багатьох цікавих проектів, які відбуваються в Запоріжжі. Якщо встигнемо, то поговоримо і про це. Але зараз саме про це про анонсоване і обіцяне. Ну бо коли говорять про фінансову спроможність, ми, як люди, Зациклені на лузерстві, на поразках, на зрадах і чомусь такому. Ми одразу кажемо, як, яка там спроможність? Яка заможність? А вже коли говорять про заможність пенсіонерів, то враження, що не про наше місто і не про нашу країну. Що ви з цього приводу думаєте? І як ви насмілилися і зухвалилися взятися, тренувати пенсіонерів, бути багатими? Тетяна. Ну, навірно, не то. Как осмелилась так. взяться? Идея не моя была, и, честно говоря, даже немножко были сомнения. Это проект реализуется большим международным проектом, и доноры они поставили условие, что у нас целевая аудитория обязательно будут пенсионеры. С финансовой грамотностью работают давно, и приходят действительно разного возраста люди, и пенсионного активные тоже интересуются и финансовыми услугами. Пенсионеры пользуются у нас угу. финансовыми услугами. К сожалению, даже по статистике очень часто пенсионеры попадаются в ловушки. Ну и, и, э, наичастейше тех, кто в постках, как крас и да. Да, mm -hmm. потому что э, недостаток информации, где-то не могут понять, где, где, где получить для... информацию. Элементарно даже прочитать, разобраться в документах. Даже люди, э, те, которые в трезвой памяти, в здравом умении, не с всегда высшую, могут играть с высшим и не одним высшим образованием, не всегда могут прочитать документ. Ну, так бывает. И, конечно же, для людей уже в возрасте есть определенные преграды, которые, барьеры, которые мешают понимать вот такие вещи. Ну, зачастую еще не только знаний не хватает. Ну и убеждения относительно денег. Мы с Натальей вот обсуждали тоже вопрос mm -hmm. убеждений, что мы думаем о деньгах, как мы об этом думаем. И вот в ходе тренинга у нас есть хорошее упражнение. Оно идет как это практическое упражнение для закрепления теоретического материала. Мы же со взрослыми работаем. У -у -у. Нам же надо не только рассказать, но и что-то сделать самостоятельно, потренироваться, да, потренироваться да. чтобы потом можно было самостоятельно дома это сделать. И вот задание на распределение бюджета у нас есть условные деньги в виде скрипочек, и обязательно условия потратить все. Не могут. Уже я вот в рамках именно программы финансового бизнеса для финансового сектора уже, наверное, больше пяти тренингов прошло в разных областях. Это системно, это не только Запорожье. Вот я в Запорожье, в Николаеве, в Токмаке, в Северодонецке была. Mm -hmm. И где же не про гроши, а про скрепочки. В а, ну, тобто... причем четко ставятся задания. Mm -hmm. Вы должны потратить, там mm -hmm. разные категории, там разная стоимость. Их надо просто распределить, навык управления бюджетом, распределение тех финансов, которые у тебя есть. Мы экономим скрепочки. Uh, увы, к сожалению, привычка экономить, она оказывается, даже когда есть возможности, все залишается а она остается стереотип и он не позволяет позволить себе больше и потом говоришь ну давайте вот у вас еще осталось позвольте себе больше что мы можем это да это вот и и больно и грустно и потом когда Глаза зажигаются, они начинают себе позволять больше, они начинают появляется шутить, энергия. появляется энергия, они так плечики расправляют, и начинаешь радоваться тому, что хотя бы в игровом формате мы можем это пройти, а потом уже в любом случае знание тренинг длится два дня. Uh -huh. За два дня есть и теоретические блоки, есть практические, есть э, рабочая тетрадь участника, которую могут участники с собой забрать, есть разработана прекрасная инфографика, которая тоже в наглядной, простой форме, логика а, потом uh -huh. логика расписана, прямо вот пошагово uh -huh. Uh -huh. она расписана, uh -huh. есть подготовленный материал там, где в табличном виде э, регуляторы, кто что регулирует горячая линия, куда нужно позвонить, сайт, куда можно обратиться, перепроверить информацию. Естественно, на этапе подготовки самой программы мы это все э, готовили, мы это все делали. И с учетом того, что к нам придут э, и люди пенсионного возраста, и наша целевая аудитория, это э, временно перемещенные лица, которые в стрессе находятся, и, а тут еще и финансовые сложности возникают. Mm -hmm. Mm -hmm. Естественно, с учетом этого разрабатывалась программа. Наталя, на твою думку, більше все-таки складностей якраз оцей стрес, ну, тобто емоційних, чи фінансових, реально фінансових, mm. ну, тобто матеріальне чи надматеріальне? По крайней мере, на тому опыте, який у mm. мене є з роботи з внутрішніми переміщеними лицами, на самом деле там більше іменно емоціональний стрес. То есть финансово все равно есть какая-то помощь. У кого-то больше, у кого-то меньше. Все равно получают какие-то выплаты, но тем не менее самая большая проблема это то, что у людей накопилось внутри и они это никуда не могут вылить. И когда но мы не знают, как это цивилизованно сделать и просто действительно не знают и не умеют. И не знают и не умеют и не имеют возможности. Когда мы начали работать с внутренними перемещенными лицами, у нас была группа порядка 20 человек, но большая часть их была именно люди пенсионного возраста, а, причем Проблемы у них эмоциональные серьезнее, но я думаю, что это, скорее всего, ввиду того, что у них больше жизненного опыта. Им пришлось пережить больше, чем молодежи, хотя Большая стресса, им, б... более б... больше. Больше стресса. Больше стресса. Б... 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 Да, да. И опять же, но в возрасте уже люди чуть-чуть по-другому воспринимают одни, те же самые события, что и молодежь. Так. А, поэтому, например, когда начали работать в модульном городке, но ну, это там есть своя специфика, то есть эти люди немножко отличаются в эмоциональном плане от тех, которые живут в квартирах съемных. А, там, то, ей, какось, ну, так не бы они более интегрированы а, в общество. В да, а, а тут... модульном городке они все равно больше замкнуты, они угу. в основном общаются между собой. И там возможности высказаться угу. практически нет, потому что все из там присутствующих пережили то же самое. Угу. И это вызывает дополнительный стресс, а не облегчение. Угу. И когда мы начали работать с этими людьми, то в принципе мы получили очень много положительных отзывов, и ну, я думаю, что Та і в тому числі за того, що у них з'явилася возможность освободитися від многих негативних емоцій, мені просто сподобався цей образ розправити плечики, розправляються плечики. В цьому сенсі, от коли ви можете вважати, що ну, результат є результат, на який розраховував, бо я розумію, що не можна розраховувати на результат, що це кожного разу щось нове і непередбачене. Ну можна приблизно знати. Так, так. А... Для меня э, самым ярким показателем это все-таки являются отзывы, причем отзывы не публичные. То есть ну, в конце каждого тренинга мы проводим опрос, да, что понравилось, Шай, что, что не сумели. понравилось. Да. Ну, как правило, там кто-то стесняется сказать, кто-то что-то говорит, но вот когда выходишь один на один, начинаются отзывы, это совсем другое. Для меня, например, был очень четкий показатель, когда подошла ко мне женщина, участница нашего тренинга, женщина пенсионного возраста, и говорит, что э, вот я здесь была в течение длительного времени два года она живет в Нодерном городке и я себя чувствовала здесь как во временном прибежище каком-то угу. то есть я здесь нахожусь но я знаю, что я уеду домой и вот в ходе тренинга я поняла, что то, что я здесь нахожусь, это не случайно, и это дает мне дополнительные возможности то есть я могу чему-то учиться я могу как-то изменить свою жизнь говорит на сегодняшний день я хочу быть волонтером посоветуйте мне какую-то организацию я готова бесплатно помогать запорожским организациям организациям Перемещенных лиц и так далее. Для меня это вот очень четкий показатель. Когда э, люди, которые. Э, ну, и в том числе был один э, пример и из пенсионеров, и, ну, и среди молодежи такой же, что люди начали устраиваться на работу. То есть нужно было дать какой-то маленький толчок для угу. того, чтобы они начинали активизироваться. Э, еще один большой результат по моему мнению, uh -huh. э, что люди в модульном городке, участники наших тренингов, они смогли объединиться. То есть они не сделали пока ничего глобального, по крайней мере, вот мы были две недели назад приезжали проводить, но они собрались в группу, они по утрам ходят вместе, делают зарядку. Это Это как бы, ну это же поле было у вас в течение двух лет, вы туда не выходили. Все были в целом. Да. И ну вот как бы там дожди, сейчас я не знаю, выходит или нет, а так вот Холодно, все, они выходили, они вместе делали зарядку. Uh -huh. То есть если у них уже есть какой-то момент общей деятельности, то, соответственно, дальше они смогут и что-то делать другое, не только зарядку. Interesting, interesting. Опять же, вот, порадовались, когда были в модульном городке, что а, появляются клумбы. То есть уже лежат шины, там какие-то цветочки, какие-то кустики посажены. Закурения Да, да, да. Народ начинает немножко обживаться. Я не скажу, что это плюс, что они э, как бы привыкают к этому uh -huh, месту, uh -huh. то есть модульный городок это все, все равно временное, да? а, но тем не менее они пытаются сделать свою жизнь комфортной на данный момент, и это, мне кажется, большой плюс. Ну вот я думаю, что это и есть показатель того, что стресс меньше, да. и что плечи больше расправлены. Да. Тут ясно кого вибрали на тренінг. Мені цікаво цей тренінг, як навчитися керувати фінансами і як здобувати фінансами. Хто подавався на цей тренінг? Це ж вже мені здається, показано, це вже треба перетнути якусь ну, якийсь стереотип. Ты кто и приходит? Ты, ты, да, кто пришел, да, брат, да. да. Открытый был набор, и э, приглашали, э, и были, вот тренинг, который я именно в Запорожье mm -hmm. проводила у нас, он был тоже в одном моменте очень показателен, потому что, ну, немножко скажу вообще, программа uh -huh. рассчитана на 200 тренингов в 11 областях, uh -huh. и в нашей Запорожской области планируется, это к тому, как мы, что мы ожидаем получить, uh -huh. да? 10 тренингов в Запорожской области uh -huh. и 200 человек обученных, всего во всем проекте 2400 участников, участниц, которые примут во всем проекте, и у нас есть определенные задачи, uh -huh. дать навык управления бюджетом например, ознакомить с возможными э, мошенническими схемами в ага. финансовых услугах, ага. услуг. а, объяснить и дать ссылки на законодательство, которое регулирует защиту прав потребителей ага. финансовых услуг. А мы объясняем... <coughs> как работает, как устроена пенсионная система, uh -huh. а, вообще вот какие направления работают, какие не работают и так далее. У нас еще целый блок по громадской активности, как раз вот то, о чем uh -huh. Наталья говорит. И это все за два дня участники То есть у нас есть определенные ожидания, что участники uh -huh. должны uh -huh. на выходе. Но всегда есть еще нечто большее, что возникает по ходу. И вот в Запорожье уже когда ко второму дню к концу тренинга uh -huh. тоже мы собирались, обменивались уже э, фидбэком, uh -huh. кто что узнал, кто что собирается применять, участники э, из э, переселенцев, из, из наших гостей города, говорят, вот у нас было ожидание, что к нам будут относиться на тренинге а, что ну вот как-то не так. Ну, Видимо, в да, обычной да, да. жизни они сталкиваются с этим, и было ожидание, что будут, но говорят, нам было так хорошо и комфортно, а, мы так передружились за два дня, пообщались, и тут же э, наши пенсионеры из местной громады, наши коренные жители говорят да что вы вы такие замечательные люди мы так хорошо провели время мы так перезнакомились и возникла вот такая синергия когда э, действительно на моих глазах за два дня в рамках отдельно взятых 20 человек 20 участников тренинга возникли вот эти мостики которые позволяют людям обменяться контактами потом пообщаться в обычной жизни сейчас участники э, со мной поддерживают связь uh -huh. некоторые Проект подразумевает не только двухдневные тренинги, но еще индивидуальные консультации. И это большая возможность людям потом, после тренинга, через время ответить на их конкретные вопросы. Девочка с мужем, которые у нас уже три года живут здесь, принесли с собой кредитные договора, есть опасения, вот, подскажите, прочитайте, угу, дайте нам консультацию. А, то есть, со своїми вопросами люди можуть прийти і виясніть поток на те, звісно відкрити, можуть, можуть приходити все, але всі, але ж дуже часто люди, навіть знаючи про можливості, бояться ними скористатися або не наважуються ними скористатися угу. через упередження страхи. Через лікарні ну, різні причини. От неповороткість якусь нашу, бо так було раніше. Як ті, які приходять, От вони... про що це говорить? Те, що вони все-таки вже прийшли до вас, допікло чи просто тут вони більш відкриті до нового досвіду? Ні, приходять. Я смотрю, вот і тренінги і в Запоріжжі, в Ніколаєві, приходять пенсіонери, які мають свою активну позицію. Ага. А, вони мені розповідають в початку тренінгу, да, що мають. Ожидаем. нам надо электронные платежи я Опа. смотрю думаю ого какие в николаеве пенсионеры крутые электронные платежи объясните нам как пользоваться терминалом выясняется по ходу тренинга в библиотеку ходят на курсы компьютерной грамотности библиотеку и, библиотеку это, да, и, да, и, и это буквально. целая система которая в такмаке пенсионерки говорят а мы ходим на курсе английского прекрасно супер то есть э, это действительно активная позиция, и они хотят знать, они хотят, они не хотят оставаться за бортом, ну, по жить, угу. они хотят активно жить, и смотришь в анкете, э, старше 75, а по факту 83. Опа, Опа. и такие были. Да, uh -huh. э, тоже женщина скромненько говорит, ну вы знаете, мне через два месяца 80 уже. А она сидит конспект, пишет. Да, я, я просто восхищаюсь тому, что люди с возрастом у них не угасает интерес к тому, что происходит. Они хотят, хотят быть в ногу со временем. Возможность есть. И, как, конечно, вот внутренний выбор. Я выберу, схожу. Да. Э, я я либо я останусь дома, я буду говорить, как обычно. Э, я не могу, мне некогда у меня внуки, мне надо внуками заниматься, да? Я там не могу по какой-то причине у меня. А будет э, равно ничего не залежит. Да, от ничего нас не ничего не, не зависит. Uh -huh. он, э, с нашей нищенской пенсии, ну да, ну увы, к сожалению. Вот есть радостные вещи, которые я наблюдаю, работая с этими тренингами. К сожалению, я наблюдаю, что э, очень большая обида у людей, очень большая обида, и эта обида она, она такая а, но а, она, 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 она не всегда не даже спрятана. Иногда она очень даже на поверхности, и это э, чувствуется, это видно. И зачастую вот эта обида, она им тоже мешает увидеть новые возможности. Они держатся за старые, они держатся за э, то, что было в прошлом. Я когда спрашиваю, говорю, скажите, сколько лет назад это было? Ну, это было вот в 90-х. Я говорю, нет, сколько лет назад? 25. Уже 25. 25. Я говорю, а вас не смущает, что вы держитесь за то, что было 25 лет? А где весь мир уже? Ну да, ушло вперед. 嗯嗯嗯。嗯嗯 Ну, все одно якісь зрушення є. Ну тобто, якщо Есть. на такі речі Есть. звернути увагу точково, то щось може Є. людям, треба виговоритися. От ми теж з Наташою э, обсуждали цей питання. елементарно не услышаний. Угу. Надо виговоритися, треба проговорити. Я пам'ятаю, угу. я хочу зараз, щоб це теж може пролунало, як ви ділилися враженнями, що в перший день, коли ну це на кожному тренінгу відбувається, люди свої очікування діляться. Угу. І як вам э, дякувала за те, що кожного вислухали, хоча це, ну, це техніка. проведения, а для них это было дивом, потому что Скажите, да, еще да, да. таких див для вас было? На самом деле, ну, тут абсолютно соглашусь с Татьяной по поводу того, что да, вот услышанность это вот самое главное. Причем люди на тренинги часто приходят не только за знаниями, а для того, чтобы а быть услышанным. Да, да, да. И высказаться. И вот обида, о которой говорит Таня, да, это действительно большая проблема. И она есть не только у пенсионеров, она есть у очень большой части населения. И на самом деле очень интересно наблюдать, когда люди избавляются от этой обиды. Угу. Причем ну, избавиться от нее ну, на самом деле не так и сложно. Опять же, выскажись, э, ну, сам себя пойми, что у тебя это действительно обида и чем она вызвана. Угу. И все более или менее становится на свои места. Да. Да. Мой, да, и, все. Да. и опять же, вот немножко по закрытости самих людей, даже тех, которые готовы прийти и чему-то учиться. Когда мы спрашиваем ожидания, есть и люди, которые четко понимают, что они хотят. Угу, угу. А, есть люди, которые говорят о том, что а, вот мы хотим познакомиться с другими людьми а там что-нибудь еще по принципу узнать что-то новое uh -huh. причем они четко понимают на по какой теме они пришли на тренинг uh -huh. но при этом как Заходить бы вот у раз них раз, нет четких uh -huh. ожиданий uh -huh. но при этом опять же тут еще зависит много от самих тренеров насколько они смогут выстроить индивидуальные мостики между каждым участником и группой в целом поэтому как бы вот ожидания это то что необходимо по моему мнению просите изначально, и как бы это идет о налаживании контакта, и человек понимает, что он здесь важен, и что угу. он нужен здесь, услышан, услышан да, да, да. и что его уже услышали, и ему подадут то, что он хочет. Угу. Это на самом деле, ну, я считаю важно, и в принципе, как бы э, из опыта моей таринской деятельности это всегда срабатывало. Если еще после этого сказал, да, вот у вас был запрос, угу. вы сказали свои ожидания, получили ли вы ответ. І якщо чоловік отримав відповідь, це от як то от як-то так все гармонічно все, всі довольні, всі ура! Я все-таки хочу поставити це запитання і до одного, і до другого тренера, тренерок. Звісно, приємно бачити гарні результати, неприємно, коли щось не виходить. Але е, наскільки виснажлива ця робота, все, особливо, коли ми говоримо про... Я бачу, як ви реагуєте. Да, да, я, я хочу, щоб я ви сказали мій, і, відверто. Ви і, знали, і, за чим да, ви да, спрашивали? Да, да, да. і, і мені цікаво, як тоді це відновлення, і що вам допомагає не опустити руки і не сказати, що це надто важко. Всігда... Работая на тренинге, всегда происходит обмен между э, тренерами и между группой. И зачастую ты заряжаешься от того, что у тебя вот э, обмен вот, вот этот происходит. Сзади. Да, угу. ты видишь горящие глаза, ты видишь, э, человек там может чем-то занят-занят, а потом так смотрит, раз, опа, в глазах сработало, ага, о, ага. класс, получилось. Э, естественно, э, отзывы. Но э, вот э, здесь сейчас категория пенсионеров работает действительно по энергии... Э, очень много энергии уходит. И я потом вечером себя чувствую. Ну, выснажена, вот, выснажена совсем. Ну, треба брата. Да. Им и работать. я понимаю, что я отдаю. Я, ну, я понимаю, что я это делаю, но меня очень радует ну, вот, история в Николаеве. Вот наш дедушка, 83 года, который два дня с палочкой приходил. После второго дня мы распрощались, еще с тренером обсуждаем, с вторым тренером. Минут через 10 прибегает назад, и я палочку свою забыл. Ну, ну да, это вот известно, вот, да, еще да, один да, научикованный да, результат. Да, и да. на самом деле мне просто приятно. Ну вот здорово, я восстановлю силы. Да, есть методики, которые позволяют это делать и э, восстановиться и так далее. Но потом вы а, Да, ты выходишь, потому что а, тогда не будет такого эффекта. Если я выйду просто закрыта, я абсолютно, а, я могу выйти, отчитать и все, и уйти, а результат, а смысл тогда. На цьому маємо закинчива, я хочу, чтобы очень коротко ще сказала про свою выснаженность и готовність как бы у меня ну, без э, выснаженности быть не может, потому что когда работаешь с конфликтом, ты э, слушаешь проблемы людей и ты не можешь. Слушать их отстраненно. В любом случае, ты все это пропускаешь через себя, но стараешься не сильно заглубляться. Но тем не менее, как бы все равно это не проходит параллельно. Да? И естественно, что это очень выматывает, и в принципе. Э, ну, і, опять же, есть отдельные методики, как восстанавливается сила, но учитывая, что тренинги по решению конфликта дают достаточно быстро результат, и как-то ты начинаешь получать отдачу, когда ты видишь изменения отдельно каждого человека, то, в принципе, это вдохновляет что-то делать дальше. Спасибо величезне вам. Буду вас запрошутить ще, бо ви гарно ділитеся енергією, натхнення і от про ці зміни, які з кожним, бо з таких змін сумуються і робляться загальні зміни, яких ми так потребуємо. Спасибі і спасибі всім, хто був з нами. Хай щастить. Все.